ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन्निति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौरभक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आप सभी उपस्थित गौर भक्तों का या कृष्ण बलराम भक्तों का स्वागत है। Добро пожаловать всем Гаура-бхактам и преданным Кришна Балараму. श्री कृष्ण बलराम के मैं कह ही रहा था कि बलराम का जन्म पूर्णिमा के दिन, किंतु हमारे कृष्ण बलराम, Мы говорили о том, что Баларам появляется на Пурниму, но наши Кришна с Баларамой, исконовские Кришна и Баларама, появились в 1975 году на Рамнавами, и я присутствовал при их явлении. इसी के साथ वैसे श्रील प्रभुपाद ने कृष्ण की ख्याति, कृष्ण की प्रसिद्धि, कृष्ण का नाम तो प्रसिद्ध है ही, लेकिन साथ ही साथ имя Кришны и так прославлено, но Шрила Прабхупада, कृष्ण बलराम विग्रह की स्थापना प्राण प्रतिष्ठा के साथ, установив Кришну и Балараму здесь, во Вриндаване, прославил их еще больше. И он решил, что Кришна с Баларамой будут в самом центре, их алтарь будет посередине. Чтобы Кришна с Баларамой привлекли все внимание всего мира, Шрила Прабхупада решил привлечь внимание всего мира к Кришне и Балараме. И Баларам практически сам Кришна. Шрила Прабхупада хотел установить эту истину. И для этого это было одной из целей открытия храма Кришна Баларам. Вы видите здесь изображение Баларама, где у него в руках два вида оружия. Один вид — это плуг, поэтому Баларам известен как Халадхар. Кришна — это Венудхар, тот, кто держит в руках флейту, а Баларама — Халадхар. Держит в руке, в одной руке плуг, а в другой — мушал, или палицу. И Баларама является Ади-гуру, изначальным духовным учителем.
प्रथम गुरु है, गोविंदम आदि पुरुषम, गोविंद आदि पुरुष है. Так же, как Говинда — это Ади Пуруш, बलराम भी वैसे изначальная личность. Также Баларам является Ади Гуру, изначальным гуру. कृष्णस्तु भगवान स्वयं जब हम कहते हैं तो Когда мы говорим, что Кришнасту Бхагаван Своям, भी आ जाते हैं और в это बलराम भी आ ही जाते हैं. объяснение входит то, что Кришна является कृष्ण के сам Бхагаваном, и Баларама प्रकाश विग्रह प्रकाश также включается в это определение Бхагавана. Он является Пракаша, формой Кришны. उल्लेख आता है कि कृष्ण और बलराम में Во многих местах мы एक ही найдем भेद है. объяснение, वो что क्या है? Кришна, Баларам एक है одно и то же, श्याम единственная वर्ण их के разница श्याम, в том, что श्याम один темного цвета — कृष्ण और बलराम это Кришна, а Баларама शुभ्र या गौरा Шубра или या Гаура, पांढरे शुभ्र मराठी में कहते हैं. или вот как говорится на Марате, श्वेत वर्ण, very good. то есть светлого цвета. हरी तो वह ये जो हलधर है, वैसे भी बलराम एक वैश्य परिवार में Так, Баларама जन्म लिए हुए держит в руке плуг. Он появился в семье Нанда Бабы, который принадлежал к сословию земледельцев. И он был приемным сыном в семье Нанда Бабы. वैश्यों का क्या धर्म होता है? कृषि, गोरक्ष, वाणिज्य. Занятие вайши के पास जो हल है, это कृषि, защищать коров и заниматься сельским хозяйством, земледелием. धारण किए है, उसको भी दर्शाते हैं. मैं Таким образом, держа в руках वैश्य плуг, परिवार में जन्मा हूँ, Баларам провозглашает, अनिवार्य होता है. какому сословию он принадлежит. लेकिन इस हल का बलराम इस खेती के कार्य में ही उपयोग करते हैं. Конечно же, он использовал этот плуг для того, чтобы вспахивать землю. Вы знаете, что прежде чем посеять семена, землю вспахивают. И हम लोगों के जो हृदय प्रांगण है, и Баларам использует для этого свой плуг, но также он использует свой плуг для того, чтобы вспахать кшетру нашего сердца. Сердце также называется Хрит-деша, или пространством, или полем. И вот Баларам использует свой плуг для того, чтобы культивировать это поле, эту кшетру нашего сердца. И вот точно так же, как сперва вспахивают землю, потом сеют семена в обычном поле. Также и в нашем сердце, чтобы посеять бхакти-лата биджа, семя бхакти, Баларама подготавливает почву нашего сердца. И все духовные учителя в мире, истинные духовные учителя представляют интерес Баларамы. И они работают с нашим сердцем. Вот так мы можем понять, для чего использует Баларам свой плуг, для того, чтобы подготовить наше сердце, чтобы в нем взошел плод бхакти. Но кроме этого, Баларам также использует плуг как оружие, потому что он тоже пришел с той же целью, что и Кришна, чтобы уничтожить злодеев. И для этого у него есть этот плуг как оружие. Этим плугом он зацепляет какого-нибудь ракшаса,
подтягивает его поближе, а другой рукой, в которой у него другое оружие, палец, например, он раз, и нету Ракшаса. Вот так Баларам использует плуг также и в качестве оружия. И также это служит целью установить принципы дхармы из века в век. Так Баларам появляется в этот мир на Пурниму. Что мы сегодня и празднуем. А Кришна появляется на Аштами, 8-й день, после Пурнимы. И какая разница между явлением Баларамы и Кришны? Сколько дней? Кто-то из вас скажет? अथ कालोपावृत्ते देवकी सर्वदेवता पुत्रान् प्रसुसुवे चाष्टौ कन्यां चैवात्मनुस् अनुवत्सरम्। तो श्रीमद् भागवत के 10वें स्कंद का प्रथम अध्याय का यह 56वां श्लोक है। Из первой песни 10 главы, из первой главы 10 песни Шримад Бхагаватам, 54 текст, мы можем узнать, о подробностях явления Кришны. Деваки дала рождение 8 сыновьям. Каждый год у него появлялся один сын. И когда настало время 7-го, и 8-го, то, соответственно, между 7-м и 8-м был период 1 год. И также появилась Субхадра спустя год после явления Баларамы. Поэтому нужно понимать, что Кришна младше Баларамы на 1 год и 8 дней. तो समझ जाओ। वैसे मैं ये भी सोच रहा था कि आज हम थोड़ा बलराम जो तत्व है, बलराम तत्व, и мы хотели сегодня попытаться рассказать о Баларама Татве, насколько у нас это получится. भगवान को कैसे जानना होता वैसे भी कैसे जानना चाहिए. Как мы должны понимать истину или татву о Боге, говорится в этом тексте Бхагавад-гиты. Джанма карма чамедивьям. Татватаха. Нужно понять это воистину. То есть проникнуть во все истины, секреты явления Господа. Это необходимо понять воистину, татватаха. И понять его явление воистину могут нам помочь саду, шастры и ачарьи. В противном случае нам останется только полагаться на авторитет наших бабушек, которые рассказывают нам сказки. Когда я был ребенок, каждому из вас, наверное, бабушка рассказывала сказки, чтобы усыпить вас. Сказки рассказывают не во время, когда нужно разбудить, а чтобы усыпить ребенка. Но это не тот метод,
как мы должны понимать गुरुजनों से। истину о явлении Баларамы. तो तत्व Истину о явлении Баларамы нам могут открыть шастры, ачарьи. में कुछ चर्चा हम करते जाएं, कुछ लीला का उल्लेख भी हो ही Для этого мы сейчас обсуждаем तो जहाँ तक и ये рассказываем बलराम эту के лилу प्राकृत явления Баларамы. के पीछे एक रहस्य बना रहा, वैसे हमारी देवकी मैया की И его явление поистине удивительно. और Мать Девики सोच रहा носила в чреве Балараму, ये सातवां पुत्र и का Камса जन्म हो ждал, सकता है, लेकिन что अचानक скоро появится 7-й ребенок क्या у Деваки. घोषणा हुई, miscarriage। Но внезапно он узнал новость о том, что Деваки потеряла плод. ऐसी अफवाह फैलाई गई, Вот такая новость. लेकिन हुआ तो क्या था? Но что же было на самом भगवान деле? ने भगवान ने कौन से भगवान है? На самом деле, कृष्ण कन्हैया लाल की। Бхагаван, который из них? ऐसे Кришна. एक व्यवस्था, Кришна все организовал. ऐसा मैं करता जाऊंगा तो मुझे जो जो कहना था, Если я так буду медленно рассказывать, वो पूरा तो नहीं कह पाऊंगा। то я не успею уложиться. तो कृष्ण कहे थे, सप्तमो वैष्णवम धाम यमनंतम प्रचक्षते गर्भो बभूव देवक्या हर्ष शोक विवर्धनः। वैसे सुखदेव गोस्वामी कथा सुना रहे हैं। Так что Шукадева Госвами начинает рассказывать эту историю. यह अब कृष्ण बोल रहे हैं। И в ходе этой катхи он пересказывает किसको बोल रहे हैं? то, что говорил Кришна. Кому говорит это? और Кришна. गोलोक में बोल रहे। И где? अभी तक प्रकट नहीं हुए ना। Кришна ये до कहाँ сих है? пор на Галоке, в गोलोक своей में обители. निवसति, गोलोक में है। तो गोलोक में И вот там этот диалог योग माया को बुलाया है। कृष्ण हे योग माया, пригласил Йога Майю. Да, господин, что прикажете? योग माया से भगवान ने कहा, И вот Кришна ей говорит: देवकी के गर्भ में सप्तमो गर्भो, в чреве Деваки сейчас находится 7-й ее потомок, विष्णु ही है, который никто иной, как Вайшнава Дхама, сам Вишну, то есть сам के я. कारण ऐसे तो क्या करो हे देवी योग माया, गच्छ गच्छ देवी ब्रजम भद्रे, तुम वृंदावन जाओ, Поэтому गोकुल जाओ। отправляйся сейчас в Гакулу. ऐसा है गोकुल, गोप गोभीर अलंकृतम, जो अलंकृत है, В शोभायमान है, Гакулу, किनके которая कारण? всегда украшена गायों के कारण, इसीलिए तो коровами. गोकुल कहलाता है ना। गोकुल, Поэтому वहाँ गाय है, Гокула называется Гокулой. और गोप है, गाय है, также तो भी तो ही украшением इसीलिए Гокулы तो являются गोप भी है। Гопы и Гопи. गोप मतलब गायों की रक्षा करने वाले, फिर Гопа गोपिया означает भी है, те, кто या तो उनकी заботится भार्या, о коровах. या उनकी पुत्रिया। तो ये कैसा है, ये सारा गोकुल शोभायमान अलंकृतम, वहां जाओ Поэтому Гакула और वहां украшена коровами. गोकुल में आजकल Поэтому она называется रोहिणी Гокулой. रहती है। कौन रहती है? Там в Гакуле сейчас रोहिणी находится रहती है। Рохини. रोहिणी वासुदेवस्य भार्या अस्ते नंद गोकुले। भार्या अस्ते, सी इज भार्या, Бхарья означает किसकी भार्या жена. है? Чья жена? तो वसुदेवस्य भार्या रोहिणी, अस्ते, это жена की Васудевы. भार्या, वसुदेव की भार्या है। वासुदेव की नहीं, वसुदेव की। वसुदेव Жена और Васудевы. में Не अंतर है। Васудевы, а Васудевы. Знаете разницу между Васудевой बहुत и बड़ा जमीन Васудевой? आसमान का अंतर है, तो Разница सावधान। небо и земля, поэтому इसका उच्चारण будьте करते внимательны, हुए, когда произносите это слово. बिना सोचे हम लोग वसुदेव को भी Иногда мы на автомате Васудев произносим कहते हैं, या это слово, и ओम नमो Васудеву भगवते называем वासुदेवाय, Васудевой. ऐसा भी कहते हैं। особенно вот когда мы произносим эту мантру. तो वसुदेव भगवान नहीं है, Васудев — это не Бхагаван, और उस ओम नमो भगवते
वासुदेवाय है, वसुदेवाय नहीं है। Это не тот Васудев, не тот Васудев, который в этой мантре. तो वहाँ वैसे वसुदेव ने ही अपनी भार्या, उनकी कई सारी पत्नियां थी। У Васудева было много жен, एक उन्होंने а одна из них रोहिणी को गोकुल में रखा, Рохини, которую он отправил в Гокулу. गोलोक में Итак, Господь на Галоке говорит это все кому? योग माया को बता रहे हैं, Своей внутренней энергии, йога майя. Отправляйся туда, в Гокулу. और मैं ही बलराम के रूप में कहो, सप्तमम वैष्णवम सप्तमम धाम। उस गर्भ को, बलराम को देवकी के गर्भ से И ты должна रोहिणी के गर्भ में устроить पहुंचाओ, так, должна перенести देवक्या जठरे गर्भम, этот седьмой плод Деваки из ее чрева, от чрева Рохини. सन्निकृष्य रोहिण्या उदरे सन्निवेशय। तो फिर वैसे ही योग माया ने किया। योग माया И йога майя выполнила этот приказ, она появилась в Гокуле. Вы можете сейчас представить эту картину, как йога майя переносит из чрева Деваки в чрево Рохини Балараму. Я думаю, что у медицины современной нет такой технологии. На это способен только Господь. Перенести из одного чрева ребенка в другое чрево. Таким образом, Баларам, где появился Баларам? В Гокуле. И одно из имен Баларама — Санкаршан, что означает тот, кто был перенесен из одного чрева в другое. Второе имя — это Баларам или Рам. Это одно имя из двух. Два имя в одном. Говоря Баларам, есть Рам, слово, и Баларам. Баларама означает тот, кто привлекает всех или очаровывает всех. Поэтому он известен как Рам. Есть три Рамы. Рам, Баларам, Парашурама тоже называют Рамой. ये जो निर्माता है, नेक्स्ट उनका जो प्रोडक्शन है वो कौन सा होगा? Вот сейчас, знаете, знаменитый фильм вышел Махаватар Нарасимха. Тот, кто сделал его, имеет своей задачей сделать следующий фильм о Парашураме. Так Баларам, его имя также означает, что он самый могучий. Бала. Раз он Бхагаван, разве может он не быть таким? Поэтому его называют Балабхадра или Баларам. Мы знаем, что Бог велик, и то, что Он велик, включает в себя то, что Он самый могучий. Вот это изображение, вы видите, это Нанда Бхаван, где появился Баларам. Когда мы приходим туда на даршан, пуджари нам напоминают Баларам Джанмабхуми. Первое, что они говорят там. И вы увидите там на алтаре посередине, слева, Баларам. Черного цвета. Баларам тоже черного цвета.
Там также Нанда Баба, Яшода. पालने में है या छोटे बाल कृष्ण या नीचे बिठाया देखो Кришна сидит внизу, बालक है на качеле, बाल по-моему. गोपाल तो अब क्या क्या और कितने सिद्धांत या तत्व आपको बता दे И существует столько сиддхант или истин о Балараме. С чего начать вам рассказывать? Большинство форм Господа Баларамы во Вриндаване черного цвета. В том числе его божество здесь, в Нанда-Баване, где Баларам появился. Какого он цвета здесь? Только что, Махарадж, вы сказали, что Кришна черного цвета, а Баларама светлого цвета. Ну вот же мы видим, что Баларам темного цвета. Когда Ваджранаб устанавливал самые главные божества Враджа, после того, как Кришна с Баларамой покинули этот мир, отправились в свою обитель, из самых главных божеств Враджа есть одно из божеств Баларамы. По всем местам Враджамандала Парикрамы везде все паломники говорят «Джай Радhe, Джай Радhe». Но когда мы приходим в Махаван, в деревню Дауджи, то там есть храм, где есть божество Дауджи, Баларама. Вот там все повторяют имя Баларамы, Дауджи. И вот даже и там тоже божество черного цвета. И как это? Вы хотите понять, в чем здесь секрет, почему он черного цвета? Тогда слушайте ответ. Баларам всегда находится в сознании Кришны. И когда он вспоминает Кришну, вспоминает он о Кришне или нет? В его сердце что-то происходит в этот момент. И он получает даршан Кришны не только одними глазами, как мы, а всеми частями своего тела. Он помнит Кришну, он становится настолько сознающим Кришну, что он перестает быть светлым. Он становится таким же, как Кришна, черным. В нем происходит такая перемена как внутри, так и ее можно видеть снаружи. Вот такова сила Бхавы, Баларамы во Вриндаване. Шрила Прабхупада, конечно, сделал божества в нашем храме Кришну черного цвета, Баларама светлого цвета. Но большинство мурти Баларама во Врадже черного цвета. С этой точки зрения, когда Баларама находится с Кришной, в этот момент Радхарани не появляется там. А когда Кришна с Радхарани, то тогда Баларам не появляется. Я думаю, что это не нужно объяснять очень подробно. Подобное мы
слышим о том, как когда Чайтанья Махапрабху получал даршан Кришны в Джаганнатхапури, когда Чайтанья Махапрабху хотел погрузиться в Радха-бхаву полностью, он попросил Нитьянанду Прабху отправиться в Бенгалию. Отправляйся. В каком-то смысле он сделал так, чтобы Нитьянанды не было в Джаганнатхапури. Отправляйся и проповедуй повсюду мое послание. Таким образом, он отправляет из Джаганнатхапури Балараму, для того, чтобы он мог свободно проявлять эту бхаву Радхарани. И вот это изображение, которое вы сейчас видите, Кришна имеет множество разных своих форм, руп, сваруп, и три из них самые основные. Выше Кришна выше всех. Это и так понятно. Он об этом говорит в Бхагавад-гите. Это истина. У меня нет сейчас еще одной шлоки, которую я хотел вам продемонстрировать. Этот факт, но простыми словами это будет звучать так, что и с правой стороны Кришны появляется Баларама, становится как правая рука Кришны. А из левой его стороны появляется Радхарани. И уже Радхарани экспансирует себя во множество гопи, цариц Двараки, и также все Лакшми, которые обитают на Вайкунтхах. Все эти экспансии исходят из Шримати Радхарани. Точно так же, как из Баларама появляется первый Санкаршана. То есть это он и есть сам. Он распространяет себя в 5 основных экспансий. Санкаршана или Маха Санкаршана. Этот Санкаршана и есть Баларам Сваруп, сам Баларам. Из него появляется Махавишну. Это те, кого мы называем Пуруша-аватарами. Из разных категорий аватар существует Пуруша-аватары. И кто это, эти Пуруша-аватары? Их 3 вида. Их также называют Вишну. Первый это Махавишну. Из которого появляется затем Гарбхадакашая Вишну, а из него Кширадакашая Вишну. И где обитает Кширадакашая Вишну? Он обитает в сердцах всех живых существ. И в каждом атоме, без исключения.
ये बात सत्य है। И это истина. तो कन कन में अंडांतरस्थ परमाणु चयांतरस्थम, ब्रह्मा भी ब्रह्म संहिता में कहे, О чем говорит Брахма в своей Брахма Самхите. ब्रह्मांड में जो गर्भोदक्ष विष्णु है वो भी मैं हूँ, और फिर कन कन में Он подтверждает, что Андантараст, Параману, Чантараст. В каждом атоме этой Вселенной находится экспансия Господа. То же самое Кришна в Бхагавад-гите говорит, что я нахожусь в сердце каждого. Сарвасичахам Хриди Санвишну. Это Кширадакашая Вишну. Экспансия Махавишну. Если сейчас об этом начать подробно говорить, то стрелка часов несколько оборотов сделает. Итак, Санкаршна — это экспансия Баларама, Махавишна, Гарбхадакаша Вишну, Кширадакаша Вишну. ये सृष्टि का निर्माण जो है, सृष्टि मतलब इस निर्माण में से। И вот это творение означает, что процесс творения. तो इसकी भी लीला है, भागवत में कहा है। И это его лила. Бхагаватам об этом говорится. Сотворение Вселенной — это лила Господа. तो ये लीला कौन खेलते हैं या कौन करते हैं? И кто являет эту лилу или играет? Баларама. विष्णु है и последующей его экспансии Вишну. Вместе они все являют эту лилу творения. संपन्न करते हैं या सृष्टि को निर्माण होता है। तो ये चार हो गए ना, शंकरशन, ये तीन विष्णु, और पांचवें है четверо Вишну, и пятый это Ананта Шеша. या सहस्रवदन भी कहते हैं। Его также называют Сахасравадан. Тот, у кого 1000 ртов. Ананта Шеша, он является две лилы, два вида лилы. Он является экспансией Баларамы, и вот в то время как другие его экспансии сотворяют все это творение, трое Вишну. И в этом также есть Брахма, прилагает свою руку к творению, процессу творения. Сначала эти трое Вишну сотворяют что-то, и затем передают дальше подробности этого творения в руки Брахмы. Так вот, это творение этого мира, включая его различные планеты, их поддерживает Ананта Шеша. На чем он их поддерживает? На своих головах. У него множество голов, на которых он поддерживает эти планеты. И вместе с тем, с покачиванием его голов, это приводит в движение все эти небесные тела. Все это причиной всему этому в шастрах говорится, когда мы в школе изучали этот предмет, они называют, что это по причине гравитации. Планеты находятся на своих орбитах благодаря их какому-то определенному весу, который создает эту гравитацию. И кто это гравитация? Этой гравитацией является Баларам, его энергия. Так, это одна лила Ананта Шеши, то, что он поддерживает на своих головах все эти планеты. А вторая его лила — это то, что Ананта Шеш непрерывно
повествует हरि में सभी о आ славе गए, Господа Хари. कृष्ण भी आ गए, राम भी आ गए, А в имя Хари включается здесь все, и Рама, и अनंत Кришна. रूपों का वे क्या करते रहते हैं? गुणगान गाते रहते И हैं, вот Ананта Шеша कि नाम прославляет का, गुण Господа का, Хари, लीला का, Его धाम качество, का, Его उनके обитель, परिकरों का Его गुणगान спутников, गाते रहते हैं। воспевает их славу. तो ये गुणगान गाने का कार्य फिर बलराम ही करते हैं। Вот это अनंत вторая शेष के его रूप में। лила. ये सब चल रहा है। Баларам в своей форме Ананта Шеша अब भी постоянно संकर्षण повествует है Харикатху. और महाविष्णु है कि नहीं? महाविष्णु क्या कर रहे हैं? Итак, что делает Махавишну? योग निद्रा में है। Он пребывает в निद्रा में अब йога-нидре, क्या कर रहे हैं वे? во сне. सांस को बंद रोक के रखे हैं, उसे कभी रोकते नहीं। И когда мы спим, श्वास चलता है мы что делаем? और Мы ничего не делаем, श्वास только चलता है। дышим. Мы делаем либо श्वास вдох, के दो प्रकार либо होते выдох. हैं। एक Есть два क्या вида दो дыхания. प्रकार? एक Первое – это вдох, श्वास बाहर, это выдох, а второе – это вдох. अंदर। तो अब क्या करते होंगे? महाविष्णु क्या कर रहे हैं? И сейчас, вот в этот момент, что делает Махавишну? Вдыхает или выдыхает? Выдыхает. Во время его выдоха мы существуем. हर ब्रह्मांड में। Также в каждой вселенной есть Гарбадагаша Вишну, इसीलिए तो ब्रह्मलोक है ना। ब्रह्मलोक कहाँ है? из которого появляется Брахма с его обителью. नॉट महाविष्णु, गर्भदक्ष विष्णु के Откуда नाभि से Брахма появляется? क्या होता है? कमल Из का живота नाल Гарбадакаша Вишну вырастает лотос, на котором рождается होता है, डेट, Брахма. स्टेम, और उसके ऊपर ब्रह्मलोक, ब्रह्मा का जन्म होता है। और हम लोग कहाँ है? Брахма находится на самой вершине, на этом лотосе. А мы где находимся? Мы डेट मराठी में в стебле этого лотоса. उसके अंदर हम लोग है, 14 भुवन वगैरह, 14 планетных систем находятся внутри этого और ब्रह्मांड стебля. आधा भरा हुआ है पानी से, जल से, गर्भ, И половина Вселенной उदक, заполнена गर्भ, Вселенским океаном. उदक मतलब क्या? जल, Гарба Удака. गर्भोदक, Поэтому Гарбадакаша Вишну называют Гарба Удака. उदक शाही, शाही मतलब Шай означает शयन, सोना। спать или лежать, возлежать на этих водах. में Гарбудака Шай Вишну. लेते हैं, इसीलिए Отсюда गर्भोदक появляется शाही это विष्णु के। название, имя. तो वहां पर भी गर्भोदक के ऊपर, जल के ऊपर, या वहां क्षीरोदक क्षीर, वहां का उदक कैसा है? वहां И का также जल существует नहीं है, वहां क्या है? Кширадака Шай Вишну, दूध ही है, который दूध का лежит सागर। не в океане воды, а в океане молока. Вот что означает शराब Кшира. भी नहीं है। Кшира – это शराब का भी молоко. गुड न्यूज फॉर Есть शराबियों के लिए। и океан вина также в этой вселенной. Это Шараб ка хорошая сагар новость, наверное, для пьяниц, जी भर के पियो где они могут और मरो फिर। от души напиться и умереть. तो क्षीरोदक शाही विष्णु, तो जहाँ विश्राम करते हैं, Так Кширадакаша Вишна. यहाँ देख ही रहे आप लोग इसे, गर्भदक्ष विष्णु की शैया देख रहे हो ना? Вот видите, हाँ? Гарбадакаша शैया कौन Вишну. है? И ये кто बलराम है। является его ложем? ये Баларам. अनंत शेष है। Вот это есть Ананта Шеш. रिलैक्स्ड, शैया पर, सोफा पर हम लोग Гарбадакаша Вишну लेटते या पलंग पर हम लोग расслабленно विश्राम करते हैं। возлежит на этом ложе. बलराम बन जाते हैं, शैया बन जाते हैं, Так पलंग Баларам बन जाते становится हैं। и और для него कृष्ण गर्भदक्ष ложем. विष्णु वहाँ लेटे हुए हैं। और ये अनंत शेष क्या करते रहते हैं? इट कीप्स एंटरटेनिंग, И Ананта Шеш что मनोरंजन या делает? Он развлекает, आत्मारंजन, развлекает Господа, कथा सुनाते हैं, गान рассказывает ему его же जैसे катху. उनकी कथा ही गान होता है। कथा व्हाट? И его катха — कथा это गानम, сладкое пение. नाट्यम गमनम अपि। आध्यात्मिक जगत में
В духовном мире что бы там ни говорилось, все это настолько сладко, и вместо речи это исходит из уст обитателей духовного мира как песня, пение. Поэтому Бхагавад-гиту называют гитой, то есть песню Господа. То, что рассказал Господь, называется гитой, Бхагавад-гитой, песню Бога. И вот Ананта Шеш рассказывает Харикатху нараспев. И это приносит большое удовольствие Господу, который лежит и слушает. Это пение Ананта Шеша. Так мы уже сказали, Баларам это Ади-гуру. और क्या बहुना श्रुतेन प्रवचनेन न लभ्या. लेकिन भगवान जिसको चयन करते हैं, यम एव एषः, यम जिसको ही भगवान के वृणुते चयन करते हैं, тот, кого Господь избирает. So it is not up to us. Он избирает того, हमें मुक्त करने की क्षमता स्वयं को हमारे पास नहीं है. Кого он считает достойным. У нас нет своей силы освободиться из этого материального мира. Но гуру приходит и спасает нас из этого мира. वेदेषु दुर्लभम, वेदों के अध्ययन से ही भगवान दुर्लभ है. दुर्लभ, и этого Господа невозможно достичь просто изучением вед. В этом тексте говорится, что дурлабхам, ведешу дурлабхам, но атма-бхакта, говорится, адурлабха, для его атма-бхакта, для его близких, преданных, Господь легко доступен. И одна из характеристик бхакти — это судурлабха. Шубха, да, клешагни. Мокша лагукрит है. Мокша лагукрита. कृष्णाकर्षणी है. Кришна-акаршани. क्या है? सांद्रा आनंद विशेष आत्मा. И вот это еще характеристика. Их всего 6 отличительных характеристик бхакти, которые Рупа Госвами писал в начале Бхакти Расамрита Синдху. И вот одна из этих характеристик, что бхакти достигается достается очень редко. И вот это редкое и труднодоступное становится легко доступным по милости гуру. तो भगवान कृष्ण और बलराम के आपस में अलग अलग प्रकार के भाव या संबंध या रस. Итак, Кришна и Баларама, बलराम बड़े, их отношения — это непрерывный обмен расами. Конечно, Баларам в этом воплощении приходит как старший брат, поэтому он испытывает ватсалия, сентимент, чувство по отношению к Кришне. बछड़ों की रखवाली करने के लिए भेजने के लिए तैयार तो हो जाती है. Когда Кришна должен был отправиться пасти телят, ये बताया जाता है, बलराम, Яшода यदि संभालने वाले हो, позвала Баларама и сказала: Баларам, если ты пообещаешь мне сейчас, что ты будешь защищать своего младшего брата и следить за ним, тогда я его отпущу. Готов?
Да, я обещаю, говорит Баларама. तो बलराम पालक है, Так Баларама, यशोदा पालक है, तो बलराम भी так же как पालक Нанда и बन जाते हैं, Яшода, वात्सल्य भाव, защитник Кришны, он वात्सल्य находится, रस। он испытывает ватсалия расу к Кришне. और सख्य रस भी होता है, И, конечно же, Сакья расу тоже, जैसे और मित्रों के साथ дружескую पेंदे расу. मंडली, हाँ, मराठी में चलता है पेंदे, На марате это вот так звучит. लेकिन तो ग्वाल बालकों के साथ जैसे भगवान खेलते तो बलराम ही Когда Кришна играет с друзьями, то Баларам становится таким же другом. И они просто друзья, нет никакой между ними разницы, как и нет разницы между всеми друзьями. किसमें होती है? amongst the equals, अंग्रेजी में कहते हैं, जो तुम्हें अमी सम, Дружба तुम्हें अमी может सम, между равными. कौन बड़ा может लोग, быть. तुम क्या समझे हो, तुम कौन से बड़े Ты घराने кто के ты तुम हो? думаешь о себе? Ты такой же, как и я. खेलो, Играю. Вот только на таких условиях может быть дружба. तो फिर कुश्ती भी खेलते हैं, И так они играют, борются. तो बलराम और कृष्ण के मध्य में कौन सा संबंध? सख्य रस, मित्र И है, так Баларама с Кришной находятся здесь в Сакья расе, इक्वल होते हैं, дружеской расе, на равных. सख्य रस भी है, तो वे दास भी बन जाते हैं। बलराम Но также он и दासत्व становится स्वीकार करते हैं, слугой जैसे Кришны. हम यहाँ देख रहे Дасья हैं, раса. उनके चरणों की सेवा कर रहे हैं बलराम, Как мы вот видим, что Баларама служит Кришне, массируя его стопы или омахивая सब его समय веером. निभाते रहते हैं बलराम। कृष्ण है, Много разных видов служения он предлагает सुनिए, Кришне. कृष्ण बन जाते हैं या सेव्य भगवान। Так он सेव्य становится मतलब Севья Бхагаваном. सेवा करने योग्य, इनकी सेव्य सेवा означает जरूर होनी चाहिए, सेव्य भगवान। Слуга или тот, кто служит, तो बलराम बन जाते но при हैं этом он остается Бхагаваном. सेवक भगवान, भगवान है, Баларам становится लेकिन Севья सेव्य Бхагаваном. भगवान की वो सेवा करते हैं। Он Бхагаван, он не перестает им быть, अन्य अवतार भी ऐसा но он принимает роль слуги सेव्य भगवान बन जाते हैं। во всех разных своих воплощениях. और बलराम भी कोई अपवाद नहीं है, बलराम इज नो एक्सेप्शन। Баларам не исключение बलराम भी из दास списка भाव, слуг दास Господа सेवक Кришны. हैं, कई प्रकार से सेवा करते हैं Он любит служить कृष्ण की। Кришне. What else? और जहाँ तक ये माधुर्य रस की बात है, А если क्या говорить о रस वाले बात Мадхурье नहीं? расу, про Мадхурье расу мы перечислили 4. माधुर्य रस, इससे भी पता चलता है, अब मैं जो आपको सुनाऊंगा, इससे पता चलता है कि कैसे बलराम लगभग कृष्ण ही है, Мы ऑलमोस्ट из कृष्ण। того, что мы сейчас услышали, мы поняли, что Баларам это मतलब практически сам Кришна. दोनों की भगवत्ता, जो पर्सनालिटी, божественность. गॉड हेड, गॉडहुड जो है, भगवत्ता समझ, भगवत्ता, Бхагавата, понимаете, да? Божественность их. ऐश्वर्यस्य समग्रस्य Чем измеряется? वीर्यस्य यशसा श्रियः, Это божественность षडैश्वर्य पूर्ण, जो 6 достояниями. Шадайшвария Пурна. षड ऐश्वर्यों से पूर्ण, उनको Того, кто во всей полноте обладает 6 достояниями, भगवान называют स्वयं कहते हैं। Кришнасту स्वयं Бхагаван भगवान में ही Своем Бхагаван. भगवत्ता की पूर्णता है। Он ऐश्वर्यस्य полная полнота समग्रस्य, всех этих 6 достояний. सभी ऐश्वर्य कितनी मात्रा में है? इन В какой степени он ими обладает? В полной степени. 100%। На все 100%. भगवत्ता कौन से? यश है, Что это у нас? बल है, Слава, सौंदर्य है, сила, ज्ञान है, красота, वैराग्य है, знание, отречение. 6 ऐश्वर्य। 6 видов достояний. तो बलराम और कृष्ण में भगवत्ता के दृष्टि से, गॉड Так вот в этом в смысле между Баларамой и Кришной, प्रभुपाद ने एक समय कहा, я помню однажды Шрила Прабхупада बलराम сказал, 98% Баларам
это Кришна на 98%. जिसको हम 19-20 का फर्क है कैसे कहते हैं? 19-20 का मतलब Да, то, что мы на хинди говорим. Разница как разница между 19 и 20. Какая разница между 20 и 19? Ну, практически никакой. ज्यादा है नहीं। Можно сказать, что ее нет. भगवत्ता के दृष्टि से विचार है तो ये जो बलराम भी माधुर्य लीला खेलते हैं। И вот с точки зрения этой божественности мы узнаем, что Баларама тоже являет свою Мадхурья Лилу. और जो भगवान के अवतार है, विस्तार है, उनकी तो एक लक्ष्मी होती है, एक लक्ष्मी। У других аватар Господа есть только одна Лакшми, वो पति देव या विष्णु, для которой Вишну является Патидевом, и Господь является для нее мужем. Но Кришна, у Кришны сколько? Лакшми Сахасра Шата, сотни тысяч, миллионов Лакшми у Кришны, из которой выделяется одна, которую можно назвать Маха Лакшми, это Радхарани. Таким же образом и Баларама, это единственная аватар или экспансия Господа, то есть Баларам, माधुर्य लीला संपन्न करते हैं या खेलते हैं, который являет Мадхурья Лилу. ने वैसे बलराम को भेजा, когда Кришна отправил Балараму во Вриндаван из Двараки, बलराम आए थे सबको थोड़ा अपना अंग संग देने हेतु। Баларама пришел для того, чтобы дать общение всем жителям Враджа в месяц Чайтра и Вайшак. Он посетил Врадж. Это весенние 2 месяца. Весна у нас означает Чайтра и Вайшак. Эти 2 месяца весны, когда цветут цветы, и поют кукушки, жужжат шмели, когда очень сладкая атмосфера. И вот в это время Баларам пришел во Врадж и здесь явил свою Мадхурья Лилу со своими гопи. Рам-Гхат नामक एक घाट है, Ram-Ghat. Во Врадже есть место, которое называется Рам-Гхат. अपने सारे गोपियों को एकत्रित करते हैं. Это то место, где Баларама собрал всех своих гопи для раса лилы. चित्र है. अब मैं रास क्रीड़ा खेलना चाहता हूँ. И он понял, что настало время для его раса криды. यदि मैं Джамуна के तट पर, и он подумал, если бы я оказался сейчас на берегу Ямуны, то моя раса лила была бы еще лучше. आकाश में सितारे भी टिमटिमा रहे हैं और मंद हवा बह रही है और в воздухе звучали звуки инструментов, весь воздух был напоен. Но Ямуна далеко от этого места, подумал Баларама. И он приказал ей: «Эй, Ямуна, быстро сюда!» Но Ямуна, казалось, даже не обращала внимания на то, что он к ней обращался. ये जमुना की करतूत कहते, करतूत जब बलराम ने देखी तो आ गया क्रोध. Баларама увидел это недостойное поведение Ямуны. Он пришел в гнев. Он хотел выразить прему, любовь, но, как говорится в Бхагавад-гите, кама кродха обижает. Из камы появляется кродха. अनुकूल नहीं बन रही है. ये जमुना मैया
Итак, Ямуна तो बलराम को आ не गया क्रोध। хотела сотрудничать в его उन्होंने अपना क्या किया, कौन सा हथियार намерениях, и он हल को उठाया занесся своим оружием каким? और Своим плугом. И उस जमुना को उन्होंने पास में खींच के लाया। зацепил этим плугом Ямуну, फिर यमुना समझ गई, подтянул ее ближе. गलती या В этот момент Ямуна प्रार्थना भी कर रही है, осознала свою याचना क्षमा ошибку и принялась возносить молитвы Балараме. राम घाट पर हुआ और Эта лила произошла вот в том месте, Рамагат. यमुना का तट हो और В конце पता नहीं концов, बंसी Ямуна या राम घाट के तट का वन है, वहाँ принесла туда свои воды, там रासलीला संपन्न हो। теперь Рамагат. तो रास И क्रीड़ा Господь खेलने Рама, Баларама провел का там Расалилу. सामर्थ्य केवल Итак, эта лила, Раса лила, भगवानों में है, является और वे कौन है? исключительным достоянием एक только तो двух कृष्णा личностей और Бога. दूसरे Первый — это Кришна, जय а второй बलराम। — Баларама. Hri. Okay, so Gaur Premanande.